Церемония официального старта празднований прошла в торжественной обстановке. В 9 часов под звуки гимна Краснодара, который исполнил живой оркестр, казаки вынесли полотнище площадью 150 квадратных метров и подняли флаг краевой столицы на 42-метровую высоту. Торжественная церемония поднятия флага собрала на театральной площади сотни жителей города-именинника. Присутствовали также руководство Краснодара, представители муниципальных департаментов, иностранные гости, а также и те, кто приехал в столицу Кубани специально, чтобы вместе с ней отметить 223-й день рождения.